Более 200 мастеров от Калининграда до Камчатки на протяжении года создавали вышитую карту нашей страны. Буквально через пару дней, 10 июня, в Чувашской государственной филармонии ее представят широкой публике. Сейчас идут последние приготовления к этому событию. Зачем руководитель регионального Минкульта Светлана Каликова взяла в руки иголку с ниткой, расскажем в нашем материале. Это, конечно, удивительная история, вот эта карта, возможность прикоснуться к ней. Я вышиваю границы Республики Крым с самого молодого региона России. Показать национальное многообразие и единство народов России. Именно этой целью руководствовались рукодельницы всей страны, корпея каждая над своим фрагментом огромного полотна. Кстати, первую карту России вышили еще в далеком 1872 году. Правда, она была как из атласа, больше географической. Сейчас же панно заиграло новыми яркими красками. У каждого региона разная подача, разные материалы. Здесь и жилы, и шерсть бороды оленя, и амулеты, и бисер. Есть и узоры, которые можно разглядеть только под лупой. Впечатляет и размер карты – 3 метра 10 сантиметров на 6 метров 72 сантиметра. Полотно вышивали рукодельницы разных возрастов. Самый юный всего 16 лет, старший – 82 года. Интересно также то, что вышивка, казалось бы, это ведь женское занятие, но в создании этой карты принимали мастера-мужчины также участие. К примеру, Ульяновская область. Она создана мастерами-мужчинами. Кроме того, Якутия также участие в создании карты принимали мастера-мужчины. То есть это вот такое стало общенациональное не только дело, это наше общенациональное достояние. Карту собирают по крупицам. Все регионы страны уже прислали в Чувашию свои фрагменты. Каждый стежок, узор и даже, например, QR-код Калининградской области выполнены вручную. Собранную величественную карту жителям и гостям Чувашии презентуют 10 июня в Чувашской государственной филармонии. После этого она отправится в путешествие по стране. Первый город, который увидит эту карту, это будет Санкт-Петербург. Мы планируем приехать на Санкт-Петербургский экономический форум. Планируем показать участникам форума эту карту. Кроме того, есть приглашение от других регионов. Вот к нам вышли с предложением приехать в октябре в Ханты-Мансийский округ на мероприятие, которое будет проходить у них в рамках Года культурного наследия. Екатерина Данилова, Алиса Александрова, Андрей Шоклев, Вести Чувашия.